когда говорят о том, что собачники все засрали. Просто люди, ау, очнитесь. Кто еще все засрал? Наши собаки. За собой посмотрите, за своими детьми, за собой самими. Просто нереальный трэш. Такой позор. Люди живут не с этой домой. Ни трешки, ни деревни. Просто срачевник. Вот так вот. Позорище просто. И мне реально так обидно за собаководов, собачников, когда говорят о том, что собаки все засрали. Люди просто сами с ними в первую очередь. Ага, стой, было. Они собаководы. Пойдем. Вот так вот мы погуляли. Идем домой. Рева. Ай.